You are now listening to White Knife. Major কাকে <laughs> কাকে Всем hello, с вами Билл Шифр, и как вы уже увидели по тому, что я вам показывал, это очень огромная постройка. Как для меня это огромная, может кто-то еще и видел. Ну и так, приступим к ее обзору. Первое, это, я вам хотел сказать, это ЧАЭС, просто я не хотел писать вот такими вот буквами. ЧАЭС. Это вот такой облагороженный. Здесь стоит полицейская будка из камня. Не говорю, что я прям все срисовывала. Здесь вот. Еще есть для первого одевания Костюм. Здесь стоит насосная станция. Первое, что здесь видно, что здесь уже есть механизм. Это первый мой механизм, который я делаю. Насосная станция стоит. вот видите, здесь стоит вода, вода не вот здесь в одном месте а льется в прямом смысле. Так. Эм, здесь вот стоит комнатушка, сюда плиты поставлены, чтобы не открывать, закрывать. Стоит комнатушка управляющего насосами, я попозже вам уже покажу э, здесь сейчас Отлагаю. Отлагаю. вот здесь стоит первый четвертый реактор кстати я вам хотел сказать здесь не просто вот так вот эти заложены это как бы титанические вот эти или как там их называют сами плиты которые лежат и вот как видите, здесь есть графитовые стержни, наконечники всякие. Вот это лежит. Я не хотела скачивать мод на там специальные такие. Это. И вот э, управление механизмом вот тем. Видите, сейчас выключены поршни. Вот сейчас. Простите, что ночь. Видите, сейчас э, Поршни стоят в открытом положении. Водя течет из Припяти. Ну, это я не особо делал долго. Вода течет из Припяти. Да, мы нажимаем вот эту кнопку. Сейчас у меня просто из-за редстон сигнала лагает. идет эти за. Сейчас обновлю, простите. Простите за то, что меня облагает. У меня я просто на старом компьютере снимаю. И вот как видите, уже вода из припяти не течет, потому что э, как бы уже можно сказать все закрыто, консервировано. Не хотела и слова говорить, но консервировано можно так сказать. Сейчас подождите, звучу. Сейчас копирую блок. Вот здесь стоит труба, которую вы давно уже, наверное, может знаете. Но Сейчас мы пустим. Здесь, получается, стоит как по -бы можно просто пройти пункт. И здесь, здесь показывает радиация дяденька стоит. И когда мы вот видите, проходим, у нас нет радиации. Светится лампочка вот такие. А дальше там просто выход. получается уже стоит к недостроенному реактору когда-то недостроенному еще а, здесь я еще не буду показывать пойдем смотреть реакторы здесь активация стержня происходит опускают выпускают стержни которые нужны и не нужны тут э, Здесь зал заседания, здесь тоже такой для работников От, отдых. Смотрите, радиация, э, третий блок, у меня третий, может это. И здесь э, ротор турбин находится с генератором. Так, сейчас подождите так мы продолжаем я немножко задержку сделаю короче здесь стоит вот реактор если вы не видите вот это специальные такие плиты там разноцветные здесь охлаждение от того реактора идет сюда не помню я здесь клал да я тоже здесь клал вот эти штучки не здесь по всех реакторах, которые делают. И вот я еще вам хотел сказать. Не работает, наверное. Хорошо. Тут вот, вот так вот отбежать. Здесь вот так вот идет такие вот так, так. Лабиринты и из... назад или куда-то. Да, я понял. Вот. Здесь идет такие вот и здесь как вы уже догадались доходит до этого дальше я вам хотел показать вот здесь полнотушку идет вот так вот блок управления четвертым реактором здесь работал дятла я кстати вот очень пронзился с Чернобылем. Присматривал всякие видео про него, съемки с места. Здесь стоят генераторы просто. Ну, генераторы, как бы, может, вы не поняли, но это как бы просто генераторы, которые регулируют э, подачу топлива. Ну, не топлива. Ну, вы, наверное, поняли. Здесь, короче, стоит такой большой... Э, ну, генератор или предохранитель. здесь стоит комнатушка, предохранителя там выключить включить его можно системе настроить. ну и это еще не конец, я хотел вам еще показать быстро свои постройки, которые я сделал э, после уже того, как я сделал мой Чернобыль. ну вот, и вот смотрите, это первая я еще не построил дороги, я уже недавно эту карту делал. Это моя пожарная станция здесь, не разбросана просто всякая. Это здесь живут люди, пожарная станция. Дальше здесь блок питания, здесь отвечаю вам все распадено, как видите. Вот. Там нечего, тут ничего. Тут ничего ну вот здесь вот еда есть хлеб торты вот это все и очень прикольно сделал все вот эти э, это. музыку я в описании не буду скидывать но я напишу ее название музыки в описании э, и как бы еще как вы знаете там был парк возле Чернобыля э, который парк развлечений. Получается, здесь дорога была. Вот здесь вот вход в этот парк. Здесь, получается, идет такой ярмарка. Можно купить свои матрешки. Вот это все. Такие красивые эти. А ч чё, черная знамя? Блин. Здесь поставить вот такой там. Черная я Ну, вот и все. Это вся моя карта пока что. Вся моя карта. Всем до свидания. Всего за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Музыка будет в описании. Всем пока.